Найважливіше виступ для мене, мабуть, пій послуховування це найяскравіші емоції, тоді, коли повернулися всі чотири тренери, тоді, коли в мене був такий класний вибір. І... Это, это и есть. Ну, або, ну, может най... запомнился момент, когда я пожал руку Святославу Карчуку. Самый важный момент, самое, классное выступление. Я думаю, что впереди, вот сейчас оно будет происходить, не знаю, через сколько, вот скоро уже прямой эфир, выступление с первой песней. И это, конечно, что с тренером, это самое Это сегодняшний день будет, потому что Наши режиссеры, наши продюсеры придумали вместе с тренером уникальную абсолютно картинку, которая пробирает до глубины души которая заставляет течь из глаз слезы не только у зрителей, но прежде всего. Наверное, самое тяжелое будет сегодня выступление. Я надеюсь, что я постараюсь сделать все возможное, чтобы пережить это все и показать зрителю, что мое сердце чистое, моя душа, она парит и выше всего, что происходит. В